Мусульманско-хорватская федерация в Боснии и Герцеговине не обозначена пограничными столбами, но православный храм и мечеть в соседних селах, такие вот щиты у дороги и зона отчуждения с минными полями дают понять, что люди здесь живут по большому счету в разных государствах. В сербском селе Зелени во время Балканской войны погибла почти вся молодежь. Среди них родной брат Ненада, Душка Радич. Ему был тогда 21 год, и он погиб, как и другие, защищая нашу землю. Дейтонский договор не решил наши проблемы. Но что делать? Тогда мы были рады, что закончилась война. Даже через 29 лет после окончания одной из самых кровопролитных войн 20 века сербы в Боснии не могут смириться с тем, что Запад их фактически обманул. Мы тогда не проиграли ни одного боя, обороняли село, но договор заключили так, что мы потерпели фиаско. Подписывая Дейтонский договор в декабре 1995 года в Париже, Запад действовал с позиции силы. К тому моменту войска хорватов и боснийских мусульман при поддержке НАТО вытеснили сербов с большей части контролируемой ими территории. И натовские генералы, воспользовавшись ситуацией, нарисовали вот эту карту, фактически разделив Республику Сербскую на две части. А на севере придумали некий округ Брчко, не подконтрольный ни сербам, ни хорватам, ни мусульманам. Так называемое международное сообщество тогда ухватилось за контроль над округом Брчко, потому что таким образом они могли контролировать и всю Республику Сербскую. Это было чистое мошенничество. Министр внутренних дел Республики Сербской показывает нам разные варианты карт, которые в 95-м рисовали западные дипломаты, разрывая сербский народ на части. Поймите, территория – это основной элемент государства. Это не какой-то там технический вопрос, это вопрос существования народа. Все войны в истории шли за землю, потому что, потеряв землю, вы не защитите свой народ. У нас же получилось так, что там, где сербы остались вне территории Республики Сербской, они потеряли свою свободу и стали гражданами второго сорта. После Дейтона сербов изгоняли с их земли быстро и безжалостно. Это была классическая этническая чистка. Люди забирали с собой все, что смогли унести. И даже тела своих погибших родных с сербских кладбищ. 2 моих сына погибли. Теперь везем хоронить их второй раз. Тяжело мне. Посол России в Сербии Александр Боцан-Хатченко в 95-м был в составе российской делегации, которая входила в контактную группу при подписании Дейтона. Мысль западников была в том, чтобы потом Республику Сербскую таким образом ослаблять и проводить линию на централизацию Боснии и Герцеговины и отмену энтитета. Потому что территориальная целостность, да, компактность территории – это же ведь главное. Дейтонский договор, по словам посла, это иллюстрация этих западных концепций мира через силу и соглашений под принуждением. И фактически это стало действительно колониальное правление, которое не позволяло развиваться политически, в первую очередь, в сторону поиска приемлемой формы для Боснии. Босния и Герцеговина сейчас, по сути, это последняя европейская колония. Западных чиновников до сих пор назначают сюда для присмотра за местными властями и контроля за выборами. Западу верить нельзя, потому что они привыкли действовать так. Сначала заключим договор, а потом будем делать то, что считаем нужным, используя все рычаги давления, экономические, политические или другие. Так они уже десятилетиями давят на нас. Соглашение, заключенное в декабре 95 года, для сербов это урок на всю жизнь. Запад держит их на коротком поводке почти 30 лет, ограничивая в правах. А Дейтонский договор стал фундаментом для колониального правления. И сейчас, когда сербы смотрят на конфликт на Украине, они призывают русских: не повторяйте наших ошибок. И лучше всего это знают те, кто воевал за свою землю. Русский народ не должен проявлять слабость. Если вы уступите однажды, Запад будет каждый раз требовать от вас новых уступок, как сейчас требуют от сербов. Сергей Холошевский, Влада Радойтич и Борис Фильчиков. Европейское бюро НТВ. Республика Сербская. Босния и Герцеговина.